Можно сделать вот так. Нет, вот так. Да что такое? Удар дзюдо. Всем привет из магазина Loud Sound. В последнее время часто жалуются, что мало видео из магазина, мало подборок аудиосистем, мало Артема. Артема, говорят, не видели 100 лет Артема. Вот он, кстати. Всем привет. Сегодня у нас видео из магазина, подборка аудиосистемы, и Артем будет. Просто мне кажется, уже всех задолбал Тигран и его срущая кошка, поэтому у нас сегодня то, чего давно не было. Аудиосистему мы, как всегда, уже собрали. Вот она там стоит у нас на пеньке, потому что стол заставлен. И тематика у нас сегодня такая, раньше не было. То есть у нас были подборки аудиосистем полностью, включая магнитолу. Сегодня у нас подборка аудиосистемы для тех, кто не хочет менять головное устройство. У многих на головном устройстве завязана различная информация с борт-компьютера, там климат-контроль, управление и так далее. Либо просто не хочется портить дизайн, оставить штатную голову. Сегодня мы рассмотрим именно такой вариант. Как вам, не меняя головное устройство, установить в него музыку с минимальными временными затратами, денежными затратами. И по возможности сделать это самостоятельно. Хотя я все равно рекомендую ставить в ателье, в профессиональном ателье. Итак, вы купили новый автомобиль, либо он у вас не новый, но штатная аудиосистема, по какой-то причине вы не хотите ее сильно менять, вы не хотите снимать головное устройство, но хотите более качественный звук. Некоторые думают, что можно обойтись заменой динамиков, это не так. Возможно улучшение не сильное. В случае с добавлением пищалок, если их не было, это улучшение будет сильное. В случае просто замены штатных динамиков особо улучшения качества звука вы не добьетесь. Вам нужен еще и усилитель. Здесь вы сталкиваетесь с основной проблемой всех штатных головных устройств, 99%. Это отсутствие РЦА выходов. На штатных головных устройствах нет РЦА выходов. Их еще называют тюльпаны, межблочники, низкоуровневый сигнал, как угодно. Это именно тот самый первоначальный непредусиленный сигнал, который вам для усилителя и нужен. Решается эта проблема двумя способами. Первый, даже тремя. Первый — это преобразователь сигнала из высокоуровневого в низкоуровневый. Вы можете взять акустические провода, которые идут на динамике, получить с них сигнал и преобразовать его в низкоуровневый. Второй способ — это усилитель с уже встроенным таким преобразователем. Вы прямо в усилитель даете сигнал по высокому уровню, и он сам уже понимает, что с ним делать. И третий вариант — это процессор, аудиопроцессор. Большинство процессоров может преобразовывать высокоуровневый сигнал в низкоуровневый. Таким образом вы можете подключить усилители. Мы сегодня выбрали самый простой и один из самых бюджетных вариантов — это преобразователь. Но преобразователь выбрали не самый дешевый, один из самых лучших — это MD-Lab SQ6. Выглядит он очень просто. Это вот такая вот коробочка, на которой сверху у нас есть регулировки, клеммы для входа и для питания. И вот они, РЦА-выходы, которые нас интересуют. Это перед, зад и сабвуфер. У него 3 пары линейных выходов, более чем достаточно для таких аудиосистем. Сюда мы подаем сигнал с акустических проводов штатной аудиосистемы. Видите, левый-правый подаем сюда, и зад также левый-правый. Переключений 2-4 канала у него нет. Соответственно, если у вас есть доступ только к 2 динамикам, с которых вы берете провода, вы можете их сюда продублировать. Сюда вставить лево-право, там спереда, и сюда продублировать их же. Про вот эту колодку сейчас чуть позже расскажу, когда расскажу, с какой второй проблемой мы сталкиваемся в штатных аудиосистемах. Для чего нам нужны регулировки? Регулировки — это чувствительность входного сигнала. Например, если у вас какие-то помехи, вы можете убрать сигнал и выставить больше сигнал на усилителе. И наоборот, если у вас входной сигнал слишком слабый, можете здесь добавить. То есть тут стоит предусилитель, он сделает этот сигнал громче. И все. И здесь вы даете межблочники на усилители уже, на моноблок, 4-канальник, смотря какая компоновка. Вторая проблема, с которой вы сталкиваетесь при использовании штатных головных устройств, это то, что они не умеют включать какие-то доп. Устройства, усилители и так далее. На некоторых есть выход на антенну. Вы когда заводите машину, включаете магнитолу, он дает сигнал антенне, чтобы она выезжала. В этом случае проблем нет, вы можете использовать этот провод для включения усилителей. Если такого провода нет, у нас есть 3 способа. Это колхоз,
колхозный способ, дорогой способ и вот компромисс, нормальный способ, о котором я вам чуть позже расскажу. Давайте по порядку. Колхозный способ — это просто сделать включение реле. Некоторые на габариты даже вешают, то есть при включенных габаритах у нас начинает работать аудиосистема. Некоторые делают просто тумблер. Дорогой способ — это установить коншину, это ставится устройство, которое понимает, когда машина у вас заведена, дает плюс на какой-то провод, и этот провод вы используете для включения аудиосистемы. Если кто-то не понимает, о чем я сейчас говорю, аудиосистема всегда находится в выключенном состоянии, хоть на нее и приходит плюс с минусом. Чтобы ее включить, есть провод РЕМ управляющий, соответственно, на нем должно появиться 10 вольт, там 12 вольт, ну, неважно, чтобы усилки включились. Для чего это сделано? Аудиосистема должна находиться в выключенном состоянии просто потому, что усилители, магнитофон, даже преобразователь сигнала в состоянии покоя, когда они не воспроизводят никакие звуки, если они просто включены, они уже потребляют энергию. Вот чтобы у вас не разряжались аккумуляторы, аудиосистема находится у вас всегда в выключенном состоянии. Поэтому, чтобы ее включить, вы можете либо вручную, да, с тумблера дать плюс, либо поставить вот эту коншину, которая будет понимать, что заведена машина, и выдавать провод. Либо у нас вот это уникальное устройство, оно имеет такую функцию, включение по появлению сигнала на акустических проводах. То есть, когда вы будете включать штатную аудиосистему и будет идти сигнал на акустические провода, тогда она будет включаться, и более того, тогда она может отдать вот этот ремонт на усилки. То есть она понимает, что включилась музыка, включается сама и начинает раздавать сигнал включения на остальные усилки. Очень удобная вещь, решающая вот проблемы с вот этим колхозом и дороговизной. То есть тут сразу это все включено. У нее есть сигнал и нормальное включение, не обязательно ее включать только по появлению сигнала на акустических проводах. С этим есть проблемы, бывают в некоторых автомобилях, бывают какие-то фантомные звуки появляются на вот этих проводах, и аудиосистема ночью, там, когда вас нет, берет, сама включается. Это бывает крайне редко, но вот на моей практике пару раз было. В этом случае надо уже делать либо дорогой, либо колхозный способ, да, либо коншину ставить, либо тумблер. Еще один козырь вот этой штуки — это то, что вы можете разместить ее в багажнике, и до усилителей вам межблочные провода нужно будет тянуть меньшей длины, чем от завода. Если вы ставите магнитолу в штатном месте, вам нужно кидать уже 5-метровые межблочники через всю машину, а короткие межблочники, как правило, стоят на порядок дешевле, то есть вот с этой штукой вы очень сильно экономите на межблочных проводах. Конечно, к ней нужно будет протянуть акустические провода, но они стоят кратно дешевле. Какие рекомендации здесь есть? Сразу очень много делают ошибок. Люди берут сюда сигнал где угодно, где они его найдут. Например, с пищалок штатных. А штатные пищалки уже могут быть порезаны. Либо в головном устройстве, либо какой-то кроссовер по ходу может стоять. И на него приходит уже обрезанный сигнал, на котором есть только высокая частота. И таким образом, вы что не делаете, у вас на усилителе частота ниже той, что была порезана, она не появится. Всегда следите за тем, чтобы сюда приходила полная полоса. Стоит этот преобразователь 6500 рублей. По преобразователю все. Я вам рассказал про все плюсы и минусы, предостерег, чего не делать. И мы переходим к следующей вещи. Это к акустической системе непосредственно, к динамикам. К замене в любом случае я рекомендую штатные динамики. Самый популярный размер мы сегодня выбрали, это 16,5 сантиметров, компонентную акустику. Там есть пищалка, кроссовер и динамики. Все, что необходимо для установки. То есть вам на них нужно подать только два канала с усилителя. Все остальное делает кроссовер. Все остальное это обрезает частоты, ненужные для пищалок. Он не пускает на пищалки низкие частоты. Если вы пустите на них низкие частоты, они просто сгорят. Для установки вам нужна просто вот такая вот коробочка, в которой есть уже все. Давай покажем. У нас есть инструкция, если вы вдруг не знаете, как установить динамики, технические характеристики. Подробная инструкция по подключению, куда в кроссовере, что включать, все размеры, любые варианты установки пищалок. Есть на парприз прикручивать, приклеивать, двухсторонний скотч в комплекте. То есть как угодно их можно установить. Сами динамики с защитными сетками. Продается немного БУ. Вот такие вот динамики мы видим. Ничего особенного, но сделаны очень добротно, очень приятно, выглядят супер, играют тоже отлично. Вот ребята отслушивали, всем очень понравилось. Я, к сожалению, не могу подтвердить, но я вот доверяю Артему с Денчиком. Покажи вот это вот беспредел, они все это слушают каждый день, периодически вкручивая сюда разные динамики. Вот, эти они одобрили, поэтому мы их сегодня вам и показываем. Если бы не одобрили, мы бы их вам не показывали. Вот они, кроссоверы.
я бы сказал, фильтры, наверное, второго порядка. Очень простое подключение. Здесь указано вот in вход. Сюда вы даете канал с усилителя. И здесь подписано Twitter. Соответственно, вот это идет на пищалки. Сами пищалки у нас где? Вот они. Вот покажи Twitter. И вуфер. Вуфер это, если кто не знает, вот. Его еще называют мид-вуфер. Ничего сложного. Кроссовер, пищалка, динамики. Очень простая установка. Про сетки еще, про грили хочу сказать отдельно. Тут вот есть такая опция. Или это случайно появилось, я не знаю. Вот можно сделать вот так. Нет, блядь, вот так. Да что такое? Удар дзюдо. Вот, и у нас остается просто гриль без сетки. Для аудиофилов, чтобы сетка не тормозила звук. Ну, есть в некоторых кругах Sound Quality любителей такое вот предубеждение, что сетка отрицательно влияет на звук. Я с ними соглашусь. Она меняет звук, ну, отрицательно или нет, я не знаю. На громкость, я почти уверен, она точно отрицательно влияет. Здесь есть опция установки без нее. Вы можете эту сетку вытащить. Она, ну, то есть не приклеена, не вкручена. Держится очень плотно, очень хорошо. И если, ну, когда вы затянете гриль, она прижмется и будет держаться еще лучше. То есть это не косяк, это не баг, это фича, как говорят компьютерщики. Использовать его можно как для этой акустики, так и для любой другой 6,5 дюймов или 16,5 сантиметров. Ну, например, вот возьмем X6. Он отлично подходит, встает в родные пазы. И вот можно вот такую вот злостную конструкцию сделать. Очень прикольно выглядит. Так что не выкидывайте. Те, кто покупает и ставит динамики под обшивку, вам эти грили не пригодятся. Можете их потом подарить друзьям или продать на Авито, не знаю. Хорошее, качественное изделие, вот они такие монолитные, приятно сделанные. Далее усилитель. Усилитель нужно подбирать минимум, чтобы была заявка в 50 Вт, хотя я рекомендую 80-90, чтобы был запас. Такие усилители играют не напряжно, качество звука в этом случае лучше, минимум просадок. И у нас есть две опции подключения. Первая, это, как я уже сказал, через кроссовер, и вторая поканально. При поканальном подключении звук, качество звучания будет лучше. Вы сможете отдельно настроить уровень сигнала твиттера, сможете поменять срез, но только в том случае, если усилитель у вас поддерживает такую фильтрацию. Проверить очень просто. Мы для сегодняшней подборки выбрали усилитель Урал. Покажи его. Вот фильтр HPF, видите, High Pass. У вас должен быть здесь 5-8 кГц. Вот видите, написано 8 кГц, либо 8000 Гц может быть написано. Если вот у Урала, вот покажи тут, Урала, как пример, усилитель, который не подойдет для поканалки. Видите, у нас здесь 200 Гц. Такой усилитель для поканалки не подойдет. Однако вы можете использовать такой усилитель вместе с кроссовером. В общем, если вы вот выбрали усилитель такой, как я вам показал первым, в котором есть фильтрация до 8 кГц, можете смело отказываться от кроссовера. Ну как смело? В неопытных руках вы пищалку, ну, у вас будет больше возможности спалить твиттер, потому что вы будете отдельно на него давать сигнал. А для любого твиттера, любого практически усилителя, мощности более чем достаточно, чтобы, если вы без мозгов делаете настройку, спалить твиттер. Поэтому настраивать рекомендую очень аккуратно, слышать, где пищалка срывается в клип, она начинает чикать, издавать вот мерзкие звуки такие. Настраивайте поканалку очень аккуратно. В случае с мидбасом фильтр HPF нам в принципе не критичен, он достаточен 100, 125, 150 Гц. Я рекомендую включать этот фильтр и доводить его до того уровня, где вы с мидбаса будете еще слышать тот уровень баса, который вам необходим, и не слышать так называемый пердеж. Вы это легко услышите, если вы слишком сильно распускаете фильтр HPF, у вас начнет динамик басить настолько, что начнет захлебываться, появятся вот неприятные призвуки. Я уже это 1000 раз говорил, вам необходимо при настройке найти баланс между громкостью и уровнем баса на динамике. Поэтому самое простое это сделать так. Вы добавляете уровень баса так, чтобы вам нравилось, да, динамик басил, добавляете громкость, как только он начинает пердеть, вы фильтром HPF вот эти низа убираете, и пердеж пропадает, но и вместе с тем у вас уровень баса становится меньше. Вот ищите этот баланс между громкостью и басом на мидбасах, и если вы правильно его подберете, вы будете
и слушать хороший мидбас, и не будет риска спалить его. Соответственно, если вы делаете не по каналку, мы сегодня выбрали такой усилитель, что можно сделать по каналку, он 4-канальник с хорошим кроссовером. Если вы делаете через родной фильтр, вы можете сэкономить и поставить 2-канальник, дать 2 канала кроссовером, а с них уже вывести провода на твиттер и мидбас. Стоит он 6400 этот усилитель, но вы можете купить дешевле 2-канальник, либо 2-канальник более высокого класса за те же деньги. Далее сабовое звено. Сабовое звено, ничего в принципе у нас нет, ну, как бы выбор здесь ограничивается только тем уровнем баса, который вы хотите слушать. Наша аудиосистема сегодня, ну так сказать, уровня выше начального, и нам хватит здесь 650 ваттного моноблока. МФЦ, здесь есть все необходимые настройки на вырост. Если вы вдруг захотите добавить второй моноблок, здесь есть возможность подключения в мост. Видите, мастер-слейв и выход. То есть вот этими межблочными проводами, соединив между собой моноблоки, вы можете один поставить мастер, другой слейв, и они будут работать в паре. Мощность при этом кратно увеличится. Ну и не забывайте о том, что увеличится и потребление тока. Стоит этот моноблок 11900. Отличительной его особенностью, ну, основными плюсами является малый размер. И очень хорошая, ну, как в случае с любым железом компании Альфард, у них никаких проблем нет с гарантией. Это вот супер, мне кажется, одно из самых ключевых вещей при покупке моноблока, потому что моноблок в самой большой группе риска находится. Проще всего вывести из строя сабвуфер и моноблок. Поэтому вот, когда речь заходит о гарантийных случаях, с Альфардом вообще никаких проблем нет, никогда не было. Это плюс. Саб взяли новинку, МС. Мачете, она стоит дешевле, чем мачете М, ну, более бюджетная. Я не знаю, мы еще не тестили не делали краш-тест, я не могу сказать, насколько она старшего собрата своего слабее, но вот практика показывает, их уже не один десяток продали. Очень надежный САП и играет очень приятно. Вот такой вот бюджетный САП мы получили, очень классный. Стоит он 4300, и вам понадобится под него короб. Можно закрытый ящик сделать, если как бы совсем плохо с местом в багажнике. Но я рекомендую фазоинвертор. Короб такой вам выйдет 1500-2-3 тысячи рублей, смотря где вы будете заказывать, из чего, как и какой формы. Грубо говоря, у нас вот бюджет на сабвуфер получается порядка 6-7 тысяч. Чтобы не возникло у вас вопросов гарантийных или не гарантийных, я рекомендую думать хорошо о питании, прежде всего, не выбирать алюминиевые провода. Мы сегодня выбрали бюджетный, но медный провод, честный, который мы часто используем. Это ПВ3 с сечением 25 квадратов. Он не самый лучший в монтаже, прямо скажем, провод, он очень дубовый. И зимой его вообще не очень удобно прокладывать. Но учитывая его низкую стоимость и то, что содержание меди в нем такое же, как в именитых брендах, иногда даже и выше, большая окисляемость, конечно, но в принципе это ни на что не влияет. 10 лет вы с этим проводом ездить не будете, даже через 10 лет это повлияет на его цвет, ну не очень приятно. В местах оголения он может потемнеть, может позеленеть. В принципе, ничего страшного не происходит с этими проводами. Я сам себе вот в Бэху, хотя там бюджет очень далеко не самый низкий, я сам использовал провода ПВ3, просто тупо жаба душит, когда у тебя, ты смотришь там суммы провода купить именитых брендов на 30 тысяч или ПВ3 на 15, тут как бы из-за 15 тысяч ты причем понимаешь, что никакой такой разницы в цифрах у тебя какой-то конкретной не будет, супер просадок. Если хватает денег, если нужен сильный монтаж, как, например, вот в шоу-карах, конечно, задолбетесь тянуть такую магистраль вот этим вот дубовым проводом, раскладывать, загибать. В этом случае, конечно, лучше использовать провода с силиконовой оплеткой, они более мягкие, с луженой медью, если вы не хотите там, если у вас где-то остаются оголенные места, не хотите, чтобы они зеленели. Ну, вот в эту инсталляцию мы выбрали этот провод просто потому, что он бюджетный и выполняет абсолютно те же функции, что именитые провода. Стоит такой провод 230 рублей за метр, и понадобится нам его 11 метров. Я не рекомендую кидать кусочек вот этот на корпус автомобиля, как часто делают для экономии. Тяните сразу и плюс, и минус. У вас уйдет по 5 метров от капота до багажника, плюс запас я всегда рекомендовал взять 1 метр. Вот 11 метров вам более чем хватит развести этот провод по багажнику. Чтобы развести провод по багажнику, вам понадобится такая штука, как дистрибутор. Выглядит он вот так. Это у нас Т-образный, они бывают разные. Один вход, 3 выхода, 4 выхода разного калибра. Мы вот используем
часто вот тройнички, потому что хватает, когда у вас два усилителя в багажнике, вам нужно, вы приводите один провод, вставляете в дистрибутор, и два вы выводите на четырехканальник и моноблок, ну либо двухканальник и моноблок. И соответственно таких штуки вам понадобится две, на плюс и на минус. Стоят эти дистрибуторы каждый по 230 рублей, в итоге у нас получается 460 рублей на дистрибуторы. Нужен ли предохранитель в багажнике? Я не знаю, я всегда считал, что нет, это как доп. Защита, зачем-то ставить дистрибуторы сразу с предохранителями, да, душе спокойней, но забывайте одну вещь простую, предохранитель у нас защищает не усилки, он у нас защищает провод. Если у нас где-то происходит короткое замыкание по кузову, нам необходимо обесточить провод, чтобы у него не грелась оплетка и не произошло возгорание. Поэтому предохранитель необходимо ставить максимально близко к источнику питания. Если у вас произойдет КЗ где-то посередине магистрали и у вас взорвется предохранитель в багажнике, весь оставшийся провод, который идет к аккумулятору, у вас останется под напряжением. То есть не спасет вас это. То есть если где-то он упал на массу вследствие ДТП, не дай бог, или еще там рукожоп устанавливал, перетерло где-то вместе сгиба, да, там масса докоснулась до плюса, у вас начинается КЗ и начинает гореть кабель. Поэтому предохранитель, который мы сегодня выбрали, вот такой мини-АНЛ, Audionova, он ставится не далее 40 сантиметров от аккумулятора, если вы заглянете в правила ЭММА, соревнований по автозвуку. Вот. Ну, можете и ближе поставить, 40 сантиметров рекомендуют, я не знаю, исходя из чего, может это логическое какое-то расстояние, но чем он ближе, тем меньше у вас риска, что останется какой-то участок провода под напряжением. Стоимость этой колбы, она уже идет сразу в комплекте с предохранителем, 270 рублей, и вам больше ничего не нужно, никаких дополнительных креплений. Вы просто режете кабель, вставляете одну часть сюда, другую сюда, прикручиваете шестигранниками. Для того, чтобы прикрепить его к аккумулятору, вам понадобится еще клемма. Можете заказать у нас в любом строительном магазине. Желательно медную ее покупать. Недавно нам сказали, что вы мне продали не то. Она алюминиевая. Ну, человеку пришла серебряного цвета, алюминиевого цвета клемма. У нас луженая медь, поэтому она такого цвета. Если ее отпилить, там будет внутри медный цвет. Поэтому у нас всегда только медные клеммы. Потому что алюминиевая клемма, это сразу будет видно окисление, она окислится. Почему не надо выбирать алюминиевые крепления, провода и все остальное? У Тиграна есть кладбище вот таких вот клемм, в которых стояли алюминиевые провода. В месте крепления происходит окисление провода, он перетирается, со временем превращается в труху, пропадает контакт, а там, где плохой контакт на питающем проводе, там возможна искра. И вплоть до возгорания автомобилей происходит, поэтому я вам рекомендую, возьмите ПВ, возьмите там дешевле, но лучше всегда выбирайте медь. Алюминий не берите, лучше не рискуйте. То же самое касается алюминиевых проводов, по другой причине. Там не будет, конечно, никакого возгорания, замыкания, но там будет поганый звук, и через год примерно вам нужно будет поменять этот провод, потому что он вместе крепления окислится, тупо повыпадает с динамиков. Это тоже из опыта говорю, очень часто эту труху мы доставали, когда просто трогаешь провод, он отваливается от клеммы. И еще одну важную вещь. Чуть не забыл, это межблочники. Я уже говорил, что в случае установки в багажник преобразователя вам нужны будут короткие. Мы сегодня выбрали межблочники Dynamic State. Они метровые, метра более чем достаточно по багажнику развести. Единственное, что вам нужно будет установить преобразователь недалеко от усилителей, и таких межблочников вам хватит. В случае с использованием двухканальника, либо с кроссовером, если вы ставите, вам достаточно будет две пары таких, ну, два таких комплекта, стоит каждый 270 рублей. В нашем случае с поканалкой нам нужно 3, ну, соответственно, 270 на 3, вот это бюджет наших межблочников. Итак, это была доработка штатной аудиосистемы с бюджетом не более 40 тысяч рублей, я думаю, нам получилось собрать эту аудиосистему. Конечно, у нас все это варьируется, вы можете другие компоненты заказывать. Я сейчас вот то, что наиболее у нас продаваемое, в чем мы уверены, вот эти компоненты выбрали, это не значит, что все остальное говно. Можно выбрать эти, можно выбрать другие, но обязательно это купить у нас. Правильно я все говорю? Потому что сейчас я расскажу вам почему. Заказывать я рекомендую у нас в магазине обязательно. В последнее время очень много, как грибы уже открываются интернет-магазины. У некоторых даже не хватает фантазии, название даже придумать. Я не говорю уже о том, что люди некоторые в автозвуке ничего не понимают, либо там занимаются им полгода. Вот, называют магазины
просто подставляя первое слово какое-нибудь другое, что-нибудь sound, да, там вот есть loud sound. Если думаю, что я буду долго придумывать, назову как-нибудь шмалаут саунд, или какие у нас есть еще, шпара саунд. Ну, разные саунды у нас есть, да, я ни в коем случае не из-за того, что это мои конкуренты. Наоборот, я очень рад, когда появляются достойные конкуренты. Но мы очень часто отвечаем на вопросы недовольных покупателей, которые там заказали, и они столкнулись с огромным количеством проблем. Им там сделали скидку 500 рублей, в итоге их там обманули, доставку не дали бесплатную, продали не то, не рассказали, как установить, это все сгорело. И вот мы потом за вот этими горе-продавцами разгребаем. Наш магазин работает дольше остальных магазинов такого профиля. Конкурентами нам являются сейчас прямыми, ну, наверное, их не назову конкурентами, но именно по уровню самого магазина. Это ДНС, Юлмарт и остальные магазины. Они хоть и не продают профессиональный автозвук, но по посещаемости такие магазины крутые. Остальные я очень рекомендую вам все-таки заказать у нас, даже если вам кажется где-то цена выше. Вы это отобьете доставкой, подарками, хорошей консультацией, поддержкой обязательно потом этих железа, которые вы купили. То есть и гарантийный ремонт, и все остальное мы осуществляем, стараемся осуществлять на самом высоком уровне. Где мы не можем этого делать, мы улучшаем качество, ко всем прислушиваемся, ко всем заказам идет, указывается в письме мой телефон личный, с просьбой писать туда смс, если что-то, ну, если вам задерживают отправку или что-то не удовлетворяет, то есть я лично контролирую все претензии по товару. Кроме того, заказывая у нас, вы не только получаете качественный сервис, гарантийное обслуживание, консультацию, вы еще и помогаете нам развивать дальше автозвук, потому что, ну, я не знаю, подавляющее большинство тех, кто решил заниматься автозвуком, они это делают только ради денег, исключительно ради денег, чтобы заработать. Большинство людей не увлекалось автозвуком никогда, не имеет своих автомобилей повседневных. Кто-то там пытается выстроить какой-то демокар, там получаются плачевные на самом деле инсталляции, и они это показывают как автозвук, отпугивая одних людей, ставя на ложный путь других людей, да, показывая, вот, люди думают, что так и должно быть. Вот, очень многие люди портят имидж этого увлечения в целом, просто ради наживы. Поэтому, если вам нравится это увлечение, если вы не ради там сиюминутной какой-то скидки готовы передать деньги человеку, который завтра их просто потратит, не разовьет ни свой бизнес, ни автозвук в целом. Мы со своей стороны постараемся делать больше видео. Я знаю, в последнее время мало видео стало, очень много у нас проблем появилось, но вместе с тем у нас очень много и новинок. У нас сейчас будет запущен сайт SPL Wars, вернее, он работает в тестовом режиме, test.splwars.ru. У нас запустился сайт loudsound.ru на новом движке, он уже работает, вы можете заказывать уже там. Я не побоюсь этого слова, это на данный момент лучший интернет-магазин России в плане автозвука. Нас часто троллили за предыдущий магазин, что там недоработок много, хоть и посещаемость высокая, и он самый популярный ресурс. Вот, в этом уже многие недоработки устранены, но они еще есть, мы этим занимаемся. Ну, магазин на том же движке, что и Юлмарт, что ДНС, что самые крупные магазины России, мы перешли на такой же движок, хоть это безумно дорого стоило и очень сложно в настройке. Этим группа из порядка 15 человек уже занимается, вовлечено 15 человек, не значит, что 15, все сидят в одной комнате, работают. Мы привлекали и сторонние сервисы, очень много сил потратили, очень много денег, я надеюсь, вам будет очень удобно делать там покупки, получать консультацию, поддержите и вы этот ресурс, зайдите, полазите, даже если не планируете пока ничего покупать, дайте ваши комментарии, чтобы вы там улучшили. Я знаю, что видео провальное, что в нем нет кошки, и тем более с ручьей кошки, но вот такая вот погода, и у нас совсем другая тематика видео сегодня. Я надеюсь, вы все равно там нажмете, вы сами знаете что, расскажете сами знаете кому, иначе мы будем снимать меньше видео. И в видео будет меньше Артема. Вот Артем меня сегодня снимал, поблагодарите его. Так, вот у нас получилась аудиосистема. Пишите, какие еще надо аудиосистемы, из чего. И также напоминаю вам, что у нас самая коллекция сабвуферов, когда-либо существовавших в России, может быть и в мире. Самый топовый у нас Soundstream есть, SMD. Это SP4, да? Смотрите, Ground Zero Plutonium, BL-FI, посмотрите, чистый американец. Тут вообще, тут есть все. И B2,
Гриша завидует. Иксы, да. X15, X12 и X10. И X10 даже, смотрите. Даже у Гриши нет. На любой вкус силиконовые губки. Так, у нас здесь DevBones, Pride UFO. Бунс вообще все есть. Вся линейка. Прайды тоже у нас есть много. АБ, ББ. Kicks, все новинки, абсолютно все. Z или как они называются? Я забыл. X. Да. Торнадо, в общем. Kicks все у нас есть. Урал, новинки все. Армада, Титаниум, Warhead, двенашка. Вархеды. Вот есть такие вот штучки. Что это? Это Полк? Powerpass. Powerbass. Полк вон он, да? Малыш, смотрите какой. А? Вот он Powerbass. Короче, есть что выбрать. Литий продан уже или нет? Вот это литий маленький, смотрите, для сравнения, вот рука. Под капот можно поставить. Сколько он стоит? Литий? 20? 20 тысяч. Вот. Ну вот это вот один аккумулятор, грубо говоря, вот это второй. Два можно купить аккумулятора. D300 новый. Короче, я долго могу продолжать, вы поняли уже, что у нас здесь очень крутые есть и новинки, и старички. И я надеюсь, даже Z-ка, смотри, не показал. DDZ, пожалуйста. Я не буду говорить, сколько он стоит. ДДшники и сами знают. Даже сандали ИСа у нас. ИСа. 15. ИСа 15 и ИСа 12. Pride S. Это вы второй или какой? Да. Я не очень понимаю. DevBones новенькие. Новинка. Подписывайтесь, комментируйте обязательно, пишите. Херню только не пишите, вас очень прошу. Удар дзюдо. Усилители все время. Вот теперь этому пройти надо, что ли? Чего вы ходите? Здрасте. Там, где вода закрывается. Закрыть надо? Да, Я забыл, на чем остановились. Сука, эти армяне. Скажи еще раз. А вот еще один. Сейчас я откройте воду. Че, блядь, водоносы вам, что ли? Получается модный, красивый, который можно использовать не только. Сука, не входи. Укладываемся в 40 тысяч рублей. Даже, наверное, с небольшим запасом, который можно потратить на шумовиброизоляцию, либо на работу, либо забухать. Мы будем бухать. Будем бухать после инвентаризации. Или с горя, или с радости, по-любому забухаем.